Здравствуйте, я хочу поприветствовать молодых участников IT-форума, как наших юных коллег. Два дня у нас примут участие 250 человек. У нас гости из 10 регионов, гости, которые к нам приехали. Помашите рукой, пожалуйста, кто был приехал. Спасибо большое. Итак, у нас будет 12 компетенций в каждой возрастной категории. 20 комплектов наград будет разыграно в ходе нашего чемпионата. Какой-то смысл играть? Да, смысл? Ну да, писать. О, раньше. Все. Как бы, как я Вот, пойму, что я сейчас выиграл? я проиграю, да, если не выиграю. А как я выиграл?